Не, уходи. Один тур был, другой где? Делай том способом. Заезжай по этим штукам, которые держат мост. Это легко, просто едешь и резко вправо. Сейчас пишет, потом взял 50 тысяч. Let's get it. Включай дальше. Нет,
тут. Сейчас одену. Диктатора. Я диктатор. Я возьму диктатора Мэя. Функция есть? Нет. Так, куда больше? Ладно, Роджер. Жига есть? Ну ладно. Я втикаю. Я викинга М300. Кто победит? Викинг М3, Викинга Молот М3 или диктатора Молот М2? Конечно же, диктатора Молот М2. Не, в реале. Я его убил. Оу! На прямку или на крем. Да похер, попробуй. А пробуй. А, ты говоришь на Михин? А, ты говоришь, что ты на Михи пойдешь, а я на свой? Ну, норм. Поиграем. А? Что? С ним. Но он сыркил. Норм. А у вас между домами какая-то херня меня стреляет. Офигеть, меня опять сливают, охерели вы, твари тупые. Ну, я монстр килл, так и надо было, твари. На что? На что? Так и надо творение, да? Где-то. А, все, я понял.
Там, где подъем. Ого. Блин, факел! Крыльчика! На точке там. О, блин, я сам... Блин, если бы я там сейчас... Если бы я там не перевернулся, мог бы взять. На тысячу кристаллов, потому что... Пацаны, кто берет? Зонда или мама? Вот этот вот берет. Это хотел. Не, Артур, ну зачем ты точку захватил? Киньте на бомбу. Лох! Все, не надо захватывать. Я просто отскочу. Все, подожди. Все, на. Что стрелять?